Стоим в Херсонском яхт-клубе в Херсоне. Вчера мы пришли из дальнего похода из Израиля, из Хайфы, прошли через четыре моря, повидали много интересных вещей, встречались с очень многими интересными людьми. Называется Жано Покер. Называется лодка Покер. Что значит боги? Боги. боги. боги, боги. А, привидение, не привидение, боги, боги. пугало, не примара, пугало, боги. чучело, не чучело. В Украинске будет примара. Жукал. Лодка французская, лодка мореходная, осадка метр сорок, длина метр восемьдесят двадцать метр восемь двадцать пять, водоизмещение 2,200 двести, мачта девять метров. О, большой передний треугольник, и большая, и вот эти... большой передний треугольник, много гену и маленький. А, да что? А, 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 Это я... механик погоден, арестованный российский. Да, а за что его арестовали? ну, что вроде как-то принадлежит или оперируется компанией, которая под санкцией. А, это -а -а. наши его арестовали? Да. украинцы арестовали и не отпускали. А -а -а -а. ну, хороший способ, что, что, что вы там. И что, и команда здесь? Или отправили? Да, команда здесь, но вроде как сменилась. А -а -а. Пришел в Украину, Витя они раз ну не сливали, а арестовали. Да? и мы пошли по судоходному рукаву Днепра, называемому Бурбач. Он в районе села Кизамыс вышел в Днепробужский лиман. Сейчас мы идем по Херсонскому морскому каналу, который через Днепробужский лиман приведет нас к Качану. А вы границу открыли? Нет, они. Так к вам нельзя приближаться? Ну вообще, конечно, тут же все следят. Но... <laughs> так что, ночуем в лимане или идем? Э... Я бы, честно говоря, может зашел бы в дне, а Так что, может тебя на буксирчик? А это будет быстрее. Кристофор, веревку в руках держи, чтобы не подмотало. Ну да. А? Все и потихоньку ее вытравим, чтобы не выпустить. Только. куда-то пошел вдаль от нас. Валера возле паруса, он валяет. А, да. Сейчас, сейчас, отойдем. Сейчас возьмем. Ну давай с того, а мы заберем отсюда. помощь в организации похода оказал харьковский представитель Харьковского университета Каразина, центра еврейского Бейдан и ряда еврейских организаций Харькова, Херсона. Какова была цель похода? Наладить, улучшить какие-то человеческие контакты, какие-то новые знакомства, новые общение может быть какое-то новое. Познакомились с массой интересных, очень интересных людей, которые нам и помогали, и содействовали в этом во всем по дороге, и там в Хайфе, и в других портах, где мы останавливались. Кроме этого, такой научно, точнее говоря, культурной такой миссии была научная часть мы собирали образцы воды каждые 60 миль на каждой точке широты. Меняется широта, мы брали забор воды вот в такие вот бутылки, наклеивали этикетки с координатами. Встретили лодку Нептун. Ветра не было поэтому было принято решение какую-то часть пути пройти под буксиром. Ну и мы своей ловкой боги буксируем я никто. Вот видите, буксир на это заведет. Надо подновить на форштевне будет. Скручивало. Оно мы когда к вам шли, он дул вам в эту раковину. Потом мы смотрю в ту раковину. Кроме того, мы пытались изучить морскую фауну. В частности, задача у нас была попытаться найти каких-то морских паразитов. В общем, нам это удалось. Даже у нас есть несколько образцов, которые мы собрали во время похода. Считаем, что, в принципе, научная цель нашей экспедиции, так сказать, была выполнена насколько мы могли, насколько мы были компетентны в этом вопросе, мы смогли это выполнить. Мы собирали часть воды, мы собирали по дороге из Херсона в Хайфу, отдали образцы эти для Хайского университета, там ее изучают. А на обратном пути мы собирали воду уже в части маршрута, которую прошли раньше теперь это будет изучать Харьковский университет. Ученые Харьковского университета будут заниматься изучением и исследованием этих образцов. Так сказать, в человеческом факторе этого похода. Шли мы вдвоем, если большую часть маршрута выходили из Херсона, экипаж был три человека, до Турции мы дошли. Один человек сошел на берег, уехал домой. Дальше мы основную часть маршрута шли вдвоем. Общая протяженность получилась по лагу, который вот показывал, измерял прибор, который измеряет расстояние пройденное. 2840 миль морских. Это общий переход. Заняло это два с половиной месяца. В основном это все в море. Мы считали, что из всего этого времени мы простояли в маринах и на берегу 18 суток. 18 дней, 18 ночей мы ночевали на берегу. Это со стоянкой в Хайфе и со стоянками по дороге, где мы заходили в Марину. Все остальное время мы провели в море, на вахтах. И, в принципе, вот таким образом проходил поход. В основном ведь самое главное в таком походе это погодные условия. Погодные условия были, будем говорить так, средние, на четверочку, наверное, если оценить по пятибалльной системе. В очень жестокие шторма мы не попадали, но попадали и в грозы, попадали и в шквалы, попадали и в штили. Я не знаю, что, наверное, хуже и страшнее, и неприятнее, это штили или шторм. И то, и то достаточно неприятная вещь, потому что многие считают, что если в штиль стоишь, ты в море загораешь, как на солнышке отдыхаешь, а лодку качает так, что все летает в разные стороны на волне. И никакого движения так что неизвестно что лучше что хуже вот поэтому условия были самые самые разнообразные но все прошло благополучно серьезных поломок нет никаких повреждений травм экипажа кроме там синяков каких-то ссадин, небольших царапин больше ничего не случилось и что я считаю что поход прошел успешно благополучно самое главное что яхта и экипаж вернулись домой

я вам буду говорить, а что вы не засняли?